Что это за шар? Как это получается? Я купила лол Хаги-Ваги. Необычная коробочка. Посмотрим, что на обороте, какие-то капли. Интересно, лол будет превращаться в Хаги-Ваги или нет в 3 часа ночи? Переворачиваем. Вау! Ребята, только что этот шар шевелился, потому что внутри есть что-то такое необычное. Я в этом просто уверена. Поэтому ставьте лайк прямо сейчас под этим видеороликом, если хотите, чтобы пришел Хаги-Ваги в 3 часа ночи. И если вы также заметите Хаги-Ваги, то мне об этом обязательно напишите под этим видео. Мне в дверь постучали. Не забудьте пока подписаться на Вики Маус канал и нажать колокольчик. Вот он, Хаги-Ваги, пришел. Я не пойму, он это или не он. Только что он был на этом месте. Я боюсь, ребята, реально в 3 часа ночи я нахожусь одна дома. Посмотрим, что за шторы. Бегите, если увидите Хаги-Ваги. Если он придет к вам домой. О, это он. Он мне что-то показывает. Не может быть! Он существует в реальной жизни, Хаги-Ваги! Конечно же, ставьте лайк, мы открываем сейчас вот этот необычный шар, который двигается. И как вы думаете, где я его взяла? Пишите под моим видео. Также, если вы хотите, чтобы я это все разыграла среди своих любимых подписчиков, которые пишут сообщения мне, которые подписываются на мои все соцсети, обязательно ставьте лайк и подписывайтесь на канал Вики Маус. Итак, я беру шар и начинаю его распаковывать, и мы посмотрим, что же там внутри такое есть. Давайте посмотрим, смотрите какой, смотрите, что на нем написано. Кстати, я видела здесь какие-то потайные замочки. Именно вот эта стрелочка, по которой нужно открывать, почему-то именно здесь. Давайте попробуем вскрыть. Там что-то уже трясется, и мы посмотрим, что находится. Вау, посмотрите, как он разрывается каким-то необычным способом. Если вы в этом видеоролике что-то заметите странное, то обязательно напишите мне под этим видео. Поглядите, какой шар! Я просто в шоке. Это лол Хаги-Ваги. Объясню, почему именно Хаги-Ваги. Потому что мне попадаются всегда внутри шаров Хаги-Ваги. Я не знаю, как он сегодня будет выглядеть, но шар мой выглядит именно так. Color Change Surprise. Как это переводится? Кто знает английский язык, обязательно напишите. Очень красивая подделка, но я не знаю, что внутри. Внутри, скорее всего, не лол, но сейчас мы посмотрим, конечно же. Из-за этого я только снимаю видео, потому что вам это все нравится, и тем более 3 часа ночи. Это очень страшно. Я боюсь, что сейчас за мной просто побежит Хаги-Ваги, и пока я буду распаковывать шар, он выпрыгнет или из шарика, или откуда-то еще. Посмотрите, шар уже открытый, по-моему, там что-то двигается. Слушайте, он был наполовину уже открытый. Значит, что-то такое его повлекло открыться. Смотрите, здесь вот такой пакет, и он шевелится. Вы видите, пакет шевелится. Поглядите просто на это. Я не понимаю, посмотрите, вот она моя рука, и пакет реально шевелится. Что там такое? Я боюсь, но я все равно продолжаю открывать для вас это видео в 3 часа ночи, потому что мне очень самой страшно интересно. Так, смотрите, опять эта корона плюс пчела. Сколько мне только не попадалось вот таких вот различных наклеек. Я даже не знаю, для чего их использовать. В прошлый раз мне попалось вот это, мне чего только не попадалось в прошлый раз. И сам Хаги-Ваги приходил ко мне. Я видела его в дверном глазке. Итак, здесь у нас нет ничего, и мы смотрим, что находится в этом пакете. Мне почему-то попался, 2 ботиночка, вот такая бутылка. А, ребята, здесь реально что-то написано, мне кажется, буква Г и по-моему, здесь написано Хаги. На пакете написано Хаги. Я не знаю, Хаги-Ваги или просто Хаги, но это реально эта надпись. Боюсь открывать, боюсь смотреть, что находится внутри. Давайте посмотрим. Там глаз. Вы видите, это глаз? Слушайте, это глаз, и реально в пакете сидит Хаги-Ваги. Посмотрите просто. Как мне это все вынимать? Итак, я вскрыла пакет, я начинаю доставать и аккуратненько вынимать и смотреть, что ж там такое внутри. О, это что-то такое с волосами, непонятное туловище. И здесь я нащупала кое-что реально непонятное. Это, в общем, голова, это нам все понятно от лол-поделки. Но не все понятно, потому что я нашла вот это. Видимо, это, знаете, как выглядит? Это выглядит, что вы должны нажать колокольчик рядом с кнопочкой «Подпишись» обязательно, чтобы не пропустить новые видео, новые серии про Хаги-Ваги в 3 часа ночи. А вот такое вот вы видели когда-нибудь платье? Оно просто дубовое, посмотрите. Дубовое.
такое реально. Не знаю, может быть, оно заморозилось или с ним что-то произошло. Пишите в комментариях, почему оно такое жесткое. Самое страшное, что мне попадается вторая лол. Почему-то голова вот такого цвета. Не знаю, что это такое, но я не знаю, из какой это части. В общем, обязательно напишите. В общем, ребята, это реально очень страшно, потому что я не понимаю, что находится в этом пакете. Я открываю, продолжаю для вас, и знаете, что произошло? Я нащупала в пакете вот это. Это похоже на монстра Хаги-Ваги, но я даже не знаю, как его оттуда вынуть. Сейчас мы будем расковыривать пакет вот таким образом, потому что я боюсь открыть. Вы, наверное, скажете то, что я боюсь и все такое, в общем, то, что мне страшно, но это на самом деле очень страшно, потому что внутри что-то похожее на Хаги-Ваги. Вы только посмотрите! А вы видели, это реально похоже на то, что он зашевелился. Ребята, мне очень страшно. Внутри еще были вот такие две капсулы. Я не знаю, что там внутри. Открываем и смотрим. Вот эту хочу открыть, потому что она шевелится, она постоянно двигается, и с ней что-то происходит не так. Смотрите. Кто это такой? Я надеюсь, это не гомункул. Вы, наверное, тоже испугались, но я испугалась еще больше, чем вы. Давайте посмотрим. Давайте достанем, кто это вообще такой. Вы мне обязательно напишите, потому что я не знаю. Вы видели это? Посмотрите просто, как он качается. Я так реально не умею. Кто это такой? Это какой-то монстр, даже не могу представить. Но он смотрит такими пронзительными глазами на меня. И мне реально уже страшно и хочется просто убежать. Ребята, и самое страшное то, что он постоянно качается. Не знаю, меня это немного раздражает. Почему он все время качается? Здесь есть что-то еще в этой капсуле. Но прежде чем ее открыть, я хочу вам сказать, обязательно подпишитесь на Вики Маус канал и нажмите лайк, если хотите продолжение к этому видеоролику. Итак, мы открываем вот эту вот капсулу. Здесь что-то очень-очень страшное. Итак, открываем. Открываем. Самое главное, чтобы оттуда никто не выскочил. Пока темнота. Что это такое? Погляди! Это Хаги-Ваги! Поглядите только! Я боюсь его вынимать. Коробка сама вынимается, посмотрите. Он просто открывается. Кто это такой? Хаги! Скорее бежим от него. Вы видели только что? Вы видели только что, как он хотел забрать эту капсулу от меня, я не знаю, но это очень серьезно, потому что Хаги-Ваги пробирается ко мне в дом каждый раз в 3 часа ночи. Как это возможно? Итак, хорошо, открываем капсулу, пока вот это вот постоянно он двигается и шевелится. Интересно, он вообще умеет падать или нет? Кто это такой? Даже не могу понять. Слушайте, давай последний шанс, открываем. А вы пока ставьте лайк мне на удачу. Надеюсь, оттуда никто не выпрыгнет. Вау! Поглядите! Это нечто страшное. Что это может быть, ребята? Пишите обязательно в комментарии, если хотите, чтобы я показала, что там было внутри в следующем видео. Ставьте прямо сейчас лайк. А у меня на этом все. Всем пока!